Kia Cerato, 13-14 год, 2 литра. G4NA. Вот как работает. Так. Видеоэндоскопия двигателя, 2 литра. Смотрим первый цилиндр. Поршень у нас в обильном нагаре. На стенках видим задиры. Ну, вот он тоже задир. Поршень в нагаре. Верх камеры сгорания. Ну, в принципе, ничего криминального по верху сгорания. Смотрим четвертый цилиндр. Здесь картина хуже. Звук доносился как раз с четвертого цилиндра. Больше вот оттуда. Здесь у нас задиры более сильные. Получается, цилиндр становится овальный такой. И поршень во время работы начинает стучать юбкой своей. Болтаться. Смотрим одну сторону. И с этой стороны вообще очень глубокие задиры. Прям видно. Болезнь этих двигателей. Где-то корейцы просчитались. Здесь немножко верх камеры сгорания имеет масляные следы. Дальше смотрим. Выставили поршень в нижнюю мертвую точку. Второй цилиндр тоже имеет задиры, не такие глубокие, но есть. С этой стороны поменьше. В 0,5 вроде ремонт есть, 0,5 поршня. Можно расточить, если задиры позволят по глубине, и попробовать поставить ремонтный. Нет, тогда гильзовать. Третий цилиндр тоже у нас. Тоже местами есть задиры. Ну, самый четвертый цилиндр больше всего. Вот тоже видим, задир есть. Первый, четвертый больше всех. Здесь вверх тоже у нас нормально.